Всем привет! Сегодня у нас обзор такой слабенький, небольшой. Вы меня просили, ну и я вам, наверное, покажу. Вот. Вон там в полочку я установил от ВАЗа заглушечки. Одна, вторая. Вот. Сегодня мы посмотрим, что получается. На данный момент я тут посидел, надышал в машине. То есть стеклышки у нас запотевшие. Вот. И, ну, в общем, на первый взгляд, в принципе, вы видите, что, ну, на самом деле, типа, ни хрена не помогает, да? Ну, на самом деле, знаете, что спорный вариант, я скажу. Вот. То есть, что мы делаем? Мы заводимся. Так, включаем по погоде, регулируем, включаем кондиционер. Подогрев стекла я не включаю. То есть вот подогрев стекла она есть, но она не горит. Ну и в принципе, я думаю, подождем. Давайте смотреть онлайн, чтобы все было честно, да? Завел. Подогрев я не включаю. Подогрев выключен. Так. Ну. И немножечко подождем, я думаю, да? Вот. Сделаю эти штуки, но на самом деле, знаете, вот еду один. То есть у меня работа связана с людьми, с перевозкой людей в некотором времени. Вот. И получается, все-таки это время от времени перевожу. Вот. Вон, смотрите наверх. Поплыло. То есть, ну, несмотря на то, что с кондиционером, кондюк просто немножко скорости придает. А все почему, собственно? Потому что отсюда воздух прилетает и в багажник его обратно всасывает. То есть, без этих штуковин, я бы сказал, у меня бы, ну, на самом деле, намного дольше отходило. То есть, как-то вот так вот. Вот, видите, да? То есть, стекло полосками не рассасывается, оно рассасывается воздухом. И оно начинает уходить сверху. А если, ну, не будет этих заглушек, ну, оно не будет с такой скоростью разлетаться. А насчет людей больше, чем есть, получается. Если у меня человека 3, то, ну, я бы сказал, слабовато эта штука спасает. Но все-таки, когда ты едешь один, она спасает. Вот сейчас на улице прошел дождь, стекло запотело. То есть, в принципе, вы видите, да? То есть, ну и, в принципе, вот. Его начинает потихонечку рассасывать. Хочешь не хочешь, его рассасывает. Его отпускает. Подогрев нет, подогрев я не включаю. Чтобы вы видели. Ну вот. То есть достаточно-то, я бы сказал, вещь-то неплохая, вот эти вот заглушки. Вот. То есть если включить подогрев, сразу спалим. Вот я включаю подогрев, переводим туда. С подогревом, понятное дело, что будет. Но пойдет полосками, вот обратите внимание, сразу появились полосы. Полосы пошли. То есть с подогревом сразу палится. Поэтому подогрев мы выключаем. Все, я выключил его. И еще подождем. Ну, дождь пошел. То есть, когда ты едешь в одну каску, да, эта штука помогает. Я бы сказал так. И очень-таки даже неплохо. То есть стекло практически не затягивает. Вдвоем, втроем, да, вдвоем уже там начинается такой спорный вариантик. То есть это вот, ну, я на самом деле еще мало покатался с этими штуками, чтобы вообще что-то за и против говорить. Но вот спустя неделю или сколько тут немного прошло, времени очень мало прошло, но все-таки вот эффект хоть какой, но есть. То есть когда этих штук не было, ну вот этих, точнее, вставочек, у меня стекло могло потное стоять долго, короче.
То есть, ну, на данный момент мы видим, что просто его растянуло, в принципе. Тут кондюк стоит, ну, на стекло стоит. На стекло. То есть, все-таки он вверх выходит, воздух. Ну и через весь салон проходит, по верху, получается, пролетает. Ну вот мы видим, что практически все стекло растянуло. То есть, в момент движения, ну, на самом деле, побыстрее будет его растягивать. Давайте так, я не навязываю вам вот это все дело. Но смотрите сами, надо оно вам или нет. Да, вот чисто вот так вот. Сами видите, что снизу особо не подсасывает, оттуда воздух не приходит. Снизу. А вот его выдувает сверху. То есть сверху его начало растягивать. И сверху оно растянулось, и все. Там уже не видно. В общем, вот как-то так. Теперь еще, что я вам хотел показать, пока до кучи. Так. Я вам хотел показать подшипники. Купил я для ролика натяжителя подшипничек вот такой. Марка СКФ. Так. Не вижу. Короче, вот такой вот подшипник. Давай, вот. Вот такое СКФ. Мне посоветовали вот это дерьмо. Пришло оно мне, стоит оно 300 рублей, что-то почти, я вам артикул оставлю. То есть мне посоветовали вот этот подшипник. Подшипник-то может и ничего, конечно. А вот его минус я вам сейчас покажу. Во! Как вот такое вот, простите меня, дерьмо ставить на улицу в двигатель, в ролик натяжителя? Он открытый, блин, со всех сторон. Как вот это вот? То есть, вот, я не знаю, о чем производитель думает. То есть, и многие на драйве пишут, да, покупай СКФ, ставь, вот там охеренный подшипник, он закрытый, тыры-пыры, дали мне артикул, пожалуйста, на тебе. Бросил это дерьмо, зашел в автомагазин, купил вот такую хрень. Так. Кому интересно, я коробку покручу. Стоит 190 рублей, по-моему. От какой-то там нексовозки, я не знаю, чего. Матис, Нексия, вон. Део. Ну, короче, и в целом открываем. За 190 рублей мы получаем нормальный подшипник. Закрытый, набитый. Вот, в ближайшем будущем я буду переделывать этот подшипник, я не знаю, или своими силами, или в сервис отдам, наверное, своими силами не буду. Все-таки сервис отдам, будет быстрее. Ну и сейчас попробую. Получится, не получится. Нет, не слышно. В общем, когда газуешь, просто двигатель звенит. Нет, не слышно. Получается так, что не слышно, как обычно для видеозаписи ни хрена не работает, когда в тот момент, когда это что-то нужно. Вот. Когда ехать начинаешь, он начинает звенеть. То есть конкретно вот этот подшипник. Вот. И будем его менять. Попробую в момент, когда буду записывать следующее видео или обзор. Я не знаю. Я попробую, как обычно, сделать до и после. То есть до я по-любому поймаю, а после, я думаю, тоже по-любому поймаю. Вот. Ну вот, ребят, на этом у меня все. Я думаю, обзор вам понравился вот по этой штуковине. Не знаю, захотите ставьте, захотите нет. Ну, как видите, мы с вами тут сидим, дышим. Печка выключенная. Ну и, в принципе, ничего не затягивает. То есть воздух-то все-таки растянул и прогнал. То есть не
не затягивает обратно. То есть я сижу, на улице там что-то 15 градусов. По идее должно было затянуть, но машина работает. Даже с выключенной печкой, в принципе, уже не затягивает. Пока машина не работала, подтягивала. Ну вот, ребят, у меня на этом все. Хотя, наверное, на самом деле, знаете, вот то, что я сейчас сказал, наверное, все-таки все фигня. Наверное, печка хоть как-то должна быть включенная, чтобы продувало. Просто я, видимо, мало сижу. Короче, все. Пишите комментарии свои, мне интересно ваше мнение. Да, конечно, я понимаю, что многие, опять же, скажут, что все это фуфло и фигня, и нафиг она не нужна. Ну, на самом деле, решать каждому. Да, кстати, вот эти штуки у меня до сих пор работаю с ними. Все, слава богу, все идеально классно. Вот так вот. Все. Всем народ, всем пока.